ладно. В игре, где каждая секунда важна, тебе приходится подходить к пушке, которая лежит на полу вплотную, чтобы прочитать ее название и понять, что это вообще такое. Вот вам два оружия, которые полностью копируют М-ку и калаш СКС. Они выглядят почти идентично. Вообще и так нет. со всеми. Вообще нет, вообще, блядь, не идентично выглядят. Welcome to the dark side. Black Rose. Тем более, когда они в стоковых скинах, вообще не идентично. И типами вооружения. Конечно, если у вас в этом говне наиграно пару тысяч часов, вы Я не пару тысяч часов играю в эту игру, но... Наверное, потому что у меня есть глаза, блядь. на